Добрый день, уважаемые члены жюри и участники научной практической конференции. Я Дьяконов Александр, ученик 11 класса Болонской гимназии. К вашему вниманию предлагаю свою научно-исследовательскую работу на тему морфофизиологическая изменчивость мышиного горошка и его причины. В настоящее время вся судьба живого покрова Земли зависит от человечества. Остро стоит проблема загрязнения окружающей среды. И здесь мышиный горошек очень кстати, так как он является естественным рекультиватором и ценнейшим кормовым растением. Также он является лечебным растением и прекрасным медоносом. И сохранение данного растения является одной из актуальных проблем человечества. Отсюда цель – изучить морфофизиологическую изменчивость мышиного горошка и причины его появления. Для достижения цели поставлены следующие задачи. Вот вы их видите. И в данном исследовании мы выбрали описательный и сравнительный метод. Хабельский улус разделен на две части. Это на верхнеанские сорты и на центральный куски низины. Вот вы видите информацию по флоре. И районные исследования проводились в 3 участках. Это первый участок находится в районе Лямпушка, а два остальные находятся в районе Прокоптери. Горошек мышиный, дикая крака. Мышиный горошек входит в семейство бобовый, род горошек и вид мышиный горошек. Стебли у него ребристые, четырехгранные, листья сложные, парно-перистые, соцветие односторонняя кисть, плод продолговатый ромбический, неопущенный боб. Корневая система стержневая, глубоко уходящая. Как я вам говорил, мышиный горошек является лекарственным растением, медоносом, кормовым растением, а также является сорняком. Перед вами два района исследования – район Лямпушка и район Прокоптери. Район Лямпушка находится в Усть-Илийском заповеднике. В нем было заложено 5 маршрутов и 1 пробный участок с целью изучить морфофизиологическую изменчивость мышиного горошка. В первом участке изменчивость довольно низка. Следующий район – район Прокоптери. Он находится в окрестностях поселка Сагар. В нем было заложено 5 маршрутов и 2 пробных участка. Во втором участке района Прокоптери изменчивость мышиного горошка также низка. А вот в третьем участке изменчивость мышиного горошка довольно высокая. Обращаем внимание в следующей диаграмме по встречаемости белосковых форм по годам. И как мы видим, что в последние годы встречаемость белосковых форм довольно низка. В ходе исследования мы изучили 13 признаков и 470 измерений. И среднюю величину. И выводы. У вегетативных органов фенотипическая пластичность наблюдается в размерах листовой пластинки, а у генеративных органов наблюдается высокая изменчивость. Генеративная сфера. Стабильная изменчивость наблюдается у плодов и лепестков, а высокая изменчивость наблюдается у гинцея и у андрацея. Изменчивость окраски цветка мышиного горошка показала следующее, что у первого участка встречается от белого до синих цветков. Во втором участке от розовых до синих, белых нет, а в третьем участке у нас от белых до синих, меньше всего розовых. Мы сравнили раскрытие и закрытие цветков мышиного горошка. Мы сравнили обычную форму и белосковую форму. Обычная форма. У обычной формы раскрытие и закрытие цветка во всех 3 участках одинаково, а у белосковой формы разное. Чтобы выяснить появление изменчивости мышиного горошка, мы изучили условия в исследуемых участках. Во всех 3 участках условия довольно разные. Мы выбрали несколько методов. Один из них – это органолептический метод. Содержание тяжелых металлов в почве во всех 3 участках в пределах допустимых норм. Следующая причина появления изменчивости мышиного горошка.
Первая причина – это абиотические факторы, а вторая – это антропогенные. И во всех трех участках больше всего это во втором участке, что и означает, что и вот мы видим, что во втором участке встречаемость белковых форм отсутствует, что и означает, что эти факторы не могут быть причиной изменчивости мышиного гроша. Следующая причина – это температурные колебания днем и ночью. Как мы видим, что температурные колебания а, довольно высоки, что и означает, что и как раз в этих годах встречаемость белковых форм довольно высокие, что означает, что температурные колебания могут быть причиной изменчивости мышиного гроша. Мы сравнили, э, мы изучили цветение мышиного грошка и размножение. Мышиный грошек цветет в 4-5 годах жизни. Это прекрасный медонос. Он размножается генеративным и вегетативным способом. Его основные опылители – это чешуи и крылы. Больше всего он опыляется утром, а меньше всего днем. И заключение. Морфологическая изменчивость мышиного горошка наиболее стабильна у вегетативных органов, и наибольшая пластичность изменений наблюдается у генеративных органов. Появление белосковости у мышиного горошка имеет несколько причин. На первом участке они имеют генотипическое происхождение, а в третьем участке они имеют модификационный характер. И появление белосковых форм мышиного горошка может быть причиной снижения данного вида. И по галактическому закону Вавилову возможно изменение такого характера и у других бобовых растений. Спасибо за внимание.